Привет, веселый народ. Давненько я никакого видео не выставлял. Так, сегодня я решил поснимать, что я делаю. Все-таки вот поступил такой вот запросик на камин. Заказчица увидела фотографию где-то, сделала скриншот, говорит: Андрей, такой сделаешь? Говорю: да, сделаю. По крайней мере, попробую. И вот что получилось. Скажу, что сразу же полетело у меня 3 болгарки на этом камине, потому что тут заточки всякой очень много. Сами посудите, вот смотрите, там шарики, бананы, вот эти арки, все вот эти колонны справа, слева, все это заточка. В общем, дисков несколько ушло. Но это информация, это ни к чему вам. Суть того, что сейчас нужно еще дымоход, потому что фотография у нас-то поступила с интернета без дымохода. Вот такой камин. А сейчас нужно еще подумать над тем, как сделать дымоход, чтобы вписаться здесь как-то, чтобы дымоход тоже был красивым. Думаем над этим. Вот, и скоро увидите вы видео этого камина вместе с дымоходом. Как по мне, работа получилась очень хорошо. Еще нужно потом пройтись наждачной бумагой, зашлифовать все здесь, зачистить. Еще внизу есть работа, еще вверху. В общем, отмыть всю грязь, пыль и так далее. Так что вы видите, что можно делать из простого кирпича ШБ-8. Тут важно ваше мастерство, как вы будете своими руками крутить болгарку. Это уже ваше дело. Вот. Не показывал я, как я все это точу. Нет у меня времени, не хватает времени, как раньше. У меня было его побольше. Вот. Но конечный результат вы, конечно же, увидите. В общем, все. Смотрите, вопросы какие будут, задавайте. Здесь никаких станков нет. Все это сделано при помощи болгарки маленькой. И при помощи нескольких дисков. Ну и станок отрезной, где можно по прямым линиям отрезать кирпич. Желаю вам удачи! Удачи! Хотя один человек сказал: что такое удача? Что такое удача? Не нужно надеяться на удачу. Нужно надеяться на себя. Мыслить правильно, позитивно, ставить большие цели и достигать их. Не ждите удачи, пробуйте, тренируйтесь, делайте, старайтесь, мечтайте, любите, живите. Все, всем пока.